Друзья, приветствую вас всех на канале Разводня как хобби. И сегодня мы продолжаем цикл видео с ответами на вопросы подписчиков. Итак, первый вопрос, который мы сегодня рассмотрим. В каком возрасте начинают нереститься анциструсы? Ну вот смотрите, я вам покажу вот этих анциструсов. Вот смотрите, такие большие у меня, да? Вот самочка еще слева, две самочки и самец. Вот самец примерно где-то сантиметров 14, наверное, размером. Ну и самочки такие не особо мелкие, да. Значит, эти пары, вот две самочки и самец, нерестились у меня всего 3 раза. Первый раз это было примерно, когда у них был возраст где-то год и 3 месяца. И вот буквально сейчас им уже практически 2,5 года. Вот они за это время всего нерестились 3 раза. Не знаю почему. Вот здесь, например, в этом аквариуме, вот есть самочка слева, да? И там вон вдали есть за распылителем самец сидит. Ну, он примерно такого же размера, как и эта самка. Вот эти, например, уже им почти по где-то год и 7 месяцев, они ни разу не нерестились. Не знаю почему. Вроде бы и корма хватает. Ну, такая своеобразная рыбка. Зато вот в этом аквариуме, вот смотрите, прямо под таким дуплом, да, импровизированным, сидит вот самец, прямо по центру. Вот он такой красивый, ну, немножко отсвечивает окно. Вот. Этот у меня Батяня, я его называю, он нерестится раз в месяц железно, бывает прямо с 2 самочками в этом дупле. Все у него нормально. Хотя вот эти вот анциструсы, вот слева самочка, дальше самец, вот еще одна самочка. Эти у меня нерестятся прямо вот там, либо в левом углу, либо вот здесь в правом углу, когда они захотят. Ну, примерно раз в 2 месяца нерест у них проходит. Так что вот такие интересные рыбки, наши анциструсы. Следующий вопрос. Как часто можно давать рыбкам аулофорус? И как часто я это делаю? Значит, рыбки у меня получают аулофорус практически через день, но это не по много, это буквально там какое-то небольшое количество. Я забрасываю его в каждый аквариум, а у меня аквариумов, как вы знаете, достаточно так нормально, по-моему 16 аквариумов, то есть по чуть-чуть бросаю. Кому-то попадает в следующий раз. Ну, короче, как-то так. Ну, соответственно, для того, чтобы кормить рыбу достаточно аулофорусом ежедневно, нужно, соответственно, иметь очень много тары и большой объем этого червячка. Хотя производителей и рыбку, которую предполагаем отсаживать на нерест, примерно за неделю, за 10 дней, нужно ежедневно кормить этим живым кормом. Ну, не только этим, можно давать еще и мотылька им немножко, можно давать дафнию, если, например, летний период. Рыбки от этого будут только нереститься с большей охотой. Интересный вопрос такой, сколько рыбок можно содержать в аквариуме? Ну, хочу вам сказать, что количество рыбы, которая будет находиться в аквариуме, зависит не только от ее размера, но и, соответственно, от ее количества и от того, какая аэрация и фильтрация в этом вашем водоеме. Если, например, аквариум, например, литров 50, и содержатся рыбки небольшого размера, там 2-3 сантиметра, 4, например, меченосы чуть побольше, да, то я советую в аквариуме садить рыбок из расчета 1 рыбка среднего размера на 1 литр воды. То есть, если, ну, при соответствующей аэрации и фильтрации хорошей, да. Если, например, аквариум 50 литров, элементарно можно садить 50 рыбок среднего размера. Хочу также сказать, что если рыбка крупная, например, скалярия, либо какая-то другая крупная, да, то здесь, соответственно, объем воды на каждую рыбку и увеличивается. Например, для скалярий, для пары скалярий нужен аквариум хотя бы литров 15 для одной пары. Итак, друзья, следующий вопрос. Как долго солоноводная коловратка может жить в пресной воде?
Значит, как вы знаете, для выращивания мальков и икромечущих рыбок необходимо иметь какой-то мелкий корм, какой-то мелкий живой корм для рыбок. Это может быть артемия, например, да, либо для таких мелких рыбок, которые икромечущие, например, неон, либо данио, да, необходимо иметь еще мельче живой корм, например, инфузорию, либо солоноводную коловратку, либо пресноводную коловратку. Но я использую солоноводную коловратку. Вот можно видеть такие мелкие точечки, да, беленькие. Вот она здесь у меня живет в таком небольшом нерестовичке. Я ее подкармливаю дрожжами сухими, и эта популяция постоянно здесь у меня в наличии. Мальки, которые поплыли, например, мальки Данио, начинают с первого дня, как стали на горизонт, ее кушать. И они достаточно хорошо растут. Примерно, если нету, например, инфузории, то я даю коловратку. Могу давать целую неделю им, примерно 2-3 раза в день. И достаточно хорошо они ее кушают. И неплохо растут. Значит, сколько по наблюдениям коловратка живет. Не знаю, сколько она живет в пресной воде, но я, например, насыпаю в нерестовик к данио. Примерно в течение часа они ее всю съедают. Ну, в зависимости от того, какое количество малька. И на дне практически пропавшей коловратки не бывает. То есть она, я думаю, часа 2-3 может жить свободно в пресной воде. Но принцип кормления малька должен быть такой. Лучше давать поменьше, но чаще. Посмотрели, рыбка съела корм, дали еще. Тогда и вода будет всегда чистая. И не будет заводиться вот эта вот инфузория, которая заводится на пропавших продуктах, не съеденных рыбкой. Мы продолжаем вопрос такой следующий о мальках. Это когда малькам нужно включать свет, когда выключать. Значит, при кормлении рыбки маленькой, до 10-дневного возраста, как она начала плавать, свет может гореть у нее постоянно в нерестовиках. Ну, я практикую примерно 2-3 дня, не более. Потом я на ночь свет выключаю и утром опять даю им корм, то есть на ночь не оставляю. Но первые 2-3 дня рекомендуют это делать для того, чтобы как бы малек постоянно мог питаться. И тогда он более быстро начинает расти. И развитие его происходит более качественно. И еще вопрос касается мальков. Значит, на какой день после того, как малек поплыл, можно поставить в нерестовик уже аэрлифтный фильтр? Я вам хочу сказать, что аэрлифтный фильтр можно поставить в нерестовик даже тогда, когда там еще находится икра. Вот отсадили вы производителей, все, нерест закончился, и сразу же можно там сразу же можно ставить аэрлифтный фильтр. Только аэрлифтный фильтр должен быть запущенный, то есть тот, на котором уже находятся колония бактерий, которые будут вашу водичку очищать от продуктов жизнедеятельности мальков. Если же поставить просто фильтр новый, там с магазина, который еще не был заселен бактерией, то соответственно он никакого качественной фильтрации воды делать не будет. Ну и мальки, соответственно, вода может испортиться, и мальки, соответственно, могут пропасть. Для того, чтобы фильтр был запущенный, необходимо после того, как вы его купили, промыть хорошо его в проточной воде, подключить к нему воздух, да, и поставить его в аквариум примерно на недельку, дней на 10. Для того пускай он там просто работает и заселяется бактерией. И уже через 10 дней он будет готов для того, чтобы его ставить в нерестовики. Значит, вопрос такого плана. Нужно ли перед нерестом рассаживать самцов и самок отдельно?
Ну, вообще-то, как бы, судя из логики, нужно это делать, да, для того, чтобы рыбка, самки смогли свободно и спокойно набрать икру. Самцы тоже не расстраивались, да, потому что самочки вокруг них плавают. Вот. Можно, в принципе, на 2, 3, 5 дней рассадить, конечно, их. Но если вы уже это сделали, рассадили, то, конечно же, нужно этих рыбок, производителей, кормить обязательно живым кормом в этот период. Желательно практически сухим не кормить, а давать только живой. Для того, чтобы рыбка поняла, что есть живой корм. А если есть живой корм, это говорит о том, что мальки, которые получатся из икры, у них будет кормовая база хорошая, и они благополучно вырастут и превратятся в хороших, красивых рыбок. Но я последнее время этого не делаю. Самцов, самок не рассаживаю по отдельным аквариумам, а просто их за какое-то время рыбку больше кормлю живым кормом и тогда отсаживаю на нерест. Значит, еще такой вопрос. Какая температура воды должна быть в нерестовиках? Значит, ну, для того, чтобы простимулировать рыбку к нересту, соответственно, температура воды у них в нерестовиках должна быть там на 2-3 градуса больше от той температуры, в которой они содержатся. Ну, нормальная будет температура воды 25-27 градусов. Ну, можно 26-27 градусов. Соответственно, это простимулирует очень хорошо рыбку. И она с удовольствием на следующий день с утра отнерестится. Ну, или в крайнем случае на следующий день, если не получится у нее нереста в первое утро после посадки на нерест. Друзья, смотрите видео, которые появились на экране. Они тоже с ответами на вопросы, которые интересуют подписчиков по поводу разведения рыбки. Все, пока, до встречи на канале Разводня как хобби. Удачи всем!